Всем привет! Эта выпечка, если кто не знает, называется кулебяка. Самая обычная кулебяка бывает с тушеной капустой, а в этой еще два ингредиента. Подписывайтесь и начинаем. О тесте расскажу сразу. Хоть в приготовлении и нет ничего интересного, потому что за меня эту работу сделала домашняя хлебопечка. Тесто дрожжевое. Про ингредиенты я уже говорил, они в бегущей строке. Я все загрузил в форму для выпечки: дрожжи, сахар, соль, сметану, яйца, муку и растительное масло. Включил режим замеса теста для вареников или пельменей, и машинка за 20 минут сделала свое дело. Я буду продолжать работать с начинкой. Тесто должно подойти, поэтому я его не вынимаю, а оставляю под закрытой крышкой в хлебопечке. Начинаю приготовление начинки. Она готовится не так уже быстро, как хотелось бы, но к подходу теста успею. Лук нарезаю мелким кубиком и отправляю в сковороду с небольшим количеством растительного масла. Пару столовых ложек масла хватит. Много его не нужно, чтобы начинка не потекла. Количество ингредиентов в этой выпечке, в том числе и ингредиенты теста, смотрите в бегущей строке или внизу в описании к этому ролику. Итак, лук на медленном огне обжариваю до легкого золотистого цвета, время от времени помешивая его. Главный ингредиент начинки – капуста. Ее я тонко шинкую и затем еще и нарезаю поперек, измельчая таким образом, чтобы она не была очень длинной. Во время нарезки надо не забывать о луке на плите, чтобы он не подгорел. Перемешиваю его. Отправляю шинкованную капусту в сковороду к луку. Потом деревянной лопаткой перемешиваю все содержимое сковороды. Я люблю работать такой деревянной лопатой, с ней удобно, и у меня их несколько. Тушу капусту до готовности, она в результате должна стать мягкой, но и не превратиться в кашу. Процесс тушения происходит при закрытой крышке. Когда объем капусты из-за выпаривания из нее влаги уменьшится в 1,5-2 раза, можно добавлять соль и черный перец. Снова перемешиваю и оставляю тушиться под крышкой еще минут 10. И пока тушится капуста, готовлю два других ингредиента. Маринованные опята я предварительно сполоснул под струей воды, чтобы смыть маринад, в котором много уксуса, и дал стечь лишней жидкости. Теперь я их немного измельчаю и отправляю в сковороду к капусте. Перемешиваю и продолжаю тушить под крышкой, чтобы ароматы не выпарились. И второй ингредиент, который я добавлю в начинку – вареные вкрутую яйца. С помощью незатейливого приспособления, то есть такой специальной сеточки, которую рекомендую всем иметь на своей кухне, измельчаю яйца мелким кубиком. Снимаю сковороду с плиты с уже готовой тушеной капустой и добавляю к ней яйца. Аккуратно перемешивая, чтобы, как я уже говорил, не превратить начинку в кашу. Желательно после добавления яиц попробовать начинку на соль и перец, если нужно, то добавить на свой вкус и снова все перемешать. Тесто мое приготовилось и отдохнуло. Теперь можно его достать, поработать с ним руками и оставить буквально на несколько минут под чашкой, чтобы не обветрилось и не высохло. По консистенции оно не должно быть сильно твердым, но и к рукам липнуть тоже не должно. Раскатываю из теста большой такой овал толщиной миллиметров 5. Мою ароматную начинку выкладываю посередине теста небольшой продолговатой горкой, оставляя края овала свободными. Дальше при помощи острого ножа или приспособления для нарезки пиццы, как в моем случае, надо сделать вот такие надрезы на полоски с обеих сторон начинки, совсем немного отступив от нее. Торцевую часть оставляю как есть, то есть не нарезая на полоски. Теперь следите за моими руками. Торцевыми частями теста с обеих концов накрываю начинку. Начинаю с одного из концов из полосок плести подобие косички. Складываю их поочередно то с одной, то с другой стороны внахлёст на начинке. Стараюсь не прижимать начинку, чтобы кулебяка не получилась потом приплюснутой. Напоследок с торцов и из боков немного подбираю заготовку, формируя нужный мне размер. И тут, друзья, я хочу вам поведать о своей почти постоянной ошибке, которую я допускаю при работе с нежным тестом или выпечкой такого большого размера. Переносить его в противень без разрушения формы – сложная задача.
Я, конечно, и решил, как видите, и не без труда. А вам рекомендую собирать конструкцию или на пекарской бумаге, или же сразу в противне. Но все равно на бумаге для выпечки. Ее лучше присыпать мукой, чтобы нижняя часть кулебяки не прилипала к бумаге, пока вы будете с ней работать. Накрываю кулебяку кухонным полотенцем и даю ей немного отдохнуть, чтобы тесто успокоилось, а заодно и разогрелась духовка до 170 градусов по Цельсию. Выпечки ставятся обычно в заранее разогретую духовку, чтобы можно было контролировать время выпекания. И это правильно. Перед отправкой кулебяки в духовой шкаф я готовлю смесь из яичного желтка и 1 столовой ложки, тут важна точность до миллилитра, молока. Перемешиваю это кулинарной кисточкой и ею же наношу поверх кулебяки яично-молочную смесь. Благодаря этой смеси кулебяка получится с очень красивой аппетитной корочкой. Отправляю противень в духовку на 30-35 минут. Еще одно правило, которому я научился у профессиональных кулинаров и особенно кондитеров. Не открывать духовку в первые 20 минут запекания, иначе дрожжевое тесто может осесть, и выпечка получится не такой пышной, как вы ожидаете. Проверено на собственном опыте. Это работает. Поэтому смотрю степень готовности лишь через 20 минут. Пока еще рановато доставать, нужно получить румяную корочку сверху. Когда пирог готов, остается его вынуть из печи, переложить из противня куда-нибудь на ровную поверхность, накрыть кухонным полотенцем и дать медленно остыть. Я не помню, чтобы кулебяку подавали горячей, поэтому ее лучше остудить. И вот результат этого длительного процесса приготовления, который, поверьте, стоит того. Посмотрите в разрезе. Правда же? Красиво и аппетитно. Наливаю стакан молока и приступаю к дегустации. Но это уже за кадром. А от вас, мои дорогие зрители, досмотревшие рецепт до конца, жду подписки и комментарии, если не жалко. И до новых встреч!